Согласно статистике, каждый пятый в мире страдает храпом. В результате у пациента могут развиться осложнения, угрожающие не только здоровью, но и жизни. Это инсульты, инфаркты, сахарный диабет, ожирение, ишемическая болезнь сердца. В нашей клинике для лечения храпа используется скульптурная увулоплатинопластика, позволяющая врачам выполнить операцию лазером без наркоза и боли. Пациент после операции сразу может уходить домой.